Николай Степанович Гумилев. «С тобой я буду до зари», 1903 год, читает Лев Литвинов. «С тобой я буду до зари, на утро я уйду, искать, где спрятались цари, лобзавшие звезду. У тех царей лазурный сон заткал лучистый взор. Они, заснувший небосклон над мраморностью гор, сверкают в золоте лучей их мантии багрецы, и на сединах их кудрей алмазные венцы, и их мечи вокруг лежат в каменьях дорогих, их чутко гномы сторожат и не уйдут от них. Но я приду с мечом своим, владеет им не гном, я буду вихрем грозовым и громом, и огнем. Я тайны выпытаю их, все тайны дивных снов, и заключу в короткий стих, в оправу звонких слов. Промчится день, зажжет закат, природа будет храм, и я приду. Приду назад к отворенным дверям. С тобою встретим мы зарю, на утро я уйду, и на прощанье подарю добытую звезду.